Интерфейсные разъемы также должны находиться на передней панели, среди которых должны быть 4 порта USB 3.0, порт для подключения наушников 3,5 мм, порт для подключения микрофона 3,5 мм. А также хочу предложить оснастить данный корпус картридером для карт памяти SD. Что касается кнопок управления ПК, то на корпусе должны быть расположены кнопка включения питания, кнопка перезагрузки Reset и кнопка регулировки оборотов вентиляторов, расположенных на корпусе. Помимо этого, корпус должен обладать хорошей антивибрационной защитой.